was local for show. Though we paving the road that's opposed to the dodo. Going over your head like a top hat. Stop that, I know you hear me spitting these hot raps. Now watch that beat, cause it's about to drop. The Rockets is the 09 jump off. Yeah, yo, last name. Да ладно, пошли. The way we kick it in the dojo is local for show. Though we paving the road that's opposed to the dodo. Going over your head like a top hat. Stop that, I know you hear me spitting these hot raps. Now watch that beat, cause it's about to drop. The Rockets is the 09 jump off. Yeah, yo, last name Van, first name Peter. I know you see me playing and you want me to teach you, but I say elevated so that all God's creatures can hear me shout it out like my name is Aretha. Getting R-E-S-P-E-C-T. Fly by, see the looks on your faces, cause I'm in full E-F-F-E-C-T. Jet setting on a daily basis. David F. Man, don't stop. David, won't stop. He came to rock it till the city takes off. Mr. Captain, Yeah, I'm an ace pilot. yeah, I wanna spin my wings and fly To all the people in coach, and to my first class folks. We'll show you how to spin the sky. As the curvature of the earth takes shape, fly fast forward like a videotape. And okay, just follow my jet stream. Proud in the clouds on the boom in your precinct. I'll have no trampoline. Black box in the pocket of my jet jeans. Shine with the stars so bright, even NYC sees me. Get that? I see London, I see France. Now ladies bounce in my turbulence. Drop down from the sky like man, all the way from Alabama to Copacabana, back to the west side where I reside. So, excuse me, do you care if I drawn to the ball, protect the skies? We D-minus 10 to let the hook fly. David F. Man, Don't stop, David, don't stop. He came to rock it till the city takes off. Mr. Captain, I'm an ace pilot. I wanna spin my wings and fly To all the people in coach, and to my first class folks. We'll show you how to spin the sky. Hot, sicker than your average, down like goose and I'm fly like Maverick. With the savage attack in a mouth like a mash spitting fuego, homie, it ain't tricking if it's magic illusions. Indubitably juvenile, my crew can do it and we do it well. Rock around the clock all across the nation, got a lot of sky miles and a reputation of making earthquakes every time we land. Cause stopping in an option or a part of the plan. Fools get to fuming while I'm running on jet fuel. Now pay close attention cause I'm ready to let you know what I'm all about, child. I got that style that you come to love, and I'ma stay fly till the day I die. Spitting fresh to death.
Сколько там? 12 стало, да? Бля, я вообще почувствовал, бля. У меня кубушки, блядь, сжались нахуй. Оттуда ливать средняя перча. А это потому, что ты сняло носок. Чего? Я одену под шлем. Где моя машина, блядь, здесь, блядь, ёбаный насос, блядь. И ты прям вот вообще не чувствуешь, что тебе холодно? Или ты чувствуешь, ну ты типа, бля, я мужик, и поэтому вот я поеду? Второе. Это я понимаю, что я уже нихуя ничего не понимаю, потому что пиздец. Я даже ручки включил, блядь. Камера без чехла, как, блядь, выглядит, как, блядь, крабовая палочка, нахуй. Ты высматривала экскаватор на дороге? Вот это полет. Вот это вот. Чем занимается второй номер в то время, когда все остальные хуячат? Вот это вот уже вот. Давайте тут не будем вот это вот. Мы сейчас говорим о вещах простых и понятных. Мы пойдем в ресторан? Да. Хорошо. Я там, наверное, даже смогу позволить себе кружечку пивка. Надо же подготовиться к ресторану. Конечно, мы как малолетние тёлки перед клубом. между В прочим, подъезде то же самое. хлещем водяру. Вышли над кроватью. Когда мы пришли к ней обожратые уже. Потому что мы сначала долбанули вискаря, а причем в меня его вливали со словами «пей, посмотри на себя в зеркало». Конечно. Я нашел, кстати, этот отель. У меня в планшете есть прям все эти точки, по которым мы пробежались. Вот. И что про этот отель? Все. Это просто информация такая. Есть точка где. Завтра у нас что? Вообще, какие-нибудь планы есть? Границу пройти надо. Все? Едем. И просто едем. Ну только чтобы потом за сутки до прилета Марии у нас не осталось 2000 километров, которые, блядь, мы должны ее встретить у трапа. Да, это будет. Как-нибудь давайте это... У меня все просто. Я вижу его номерной знак. Все, И его поворотники. Скажу, ехать вторым, это прям настолько расслабляет, что после этого разучиваешься ездить самостоятельно. Сейчас за ними зацеплюсь, хоть немного темп мотоцикла возьму, а то я, блядь, никак все, как на машине, блядь, все еду. Никак. Пошли, и что-то... И потом качкари начались, и все. Это металлисты, блядь. Финские «Жигули», грубо говоря. Да. Наебудем что-то ко мне. Я этого, кстати, который ты обогнал справа, я вообще никакой остроты движения его не нужно было нифига там делать. Я просто ехал, как бы так подвис немножко, думаю, ну подвинется, думаю, заебись, не подвинется. Сейчас дырка начнется, мы поедем. То есть, куда? Мы ломимся, что ли, куда-то? А вот Сережа выходит Москва-Питер из 5 часов. Вот. Встречный вопрос. И нахуй нужно? Как бы глупость-то человеческая, она... И Сережа это делает в одно лицо. Безусловно. Опять-таки. Будь здоров. Давайте. Чё? А пойдемте мы сейчас в ресторажку закажем чего-нибудь вкусного. Например, какой-нибудь салат овощной. Чё? Очень вкусно. Например. Или кашу из репы. Кашу ты будешь жрать ближайшие... Еловую. Да, Погладай ее. Здесь майонез. С майонезом. С майонезом мне не надо даже елочку, просто намажь ее на стену. Я обои буду жрать. Ой, а что там за кассеты с учетом этой кровати Ты че, с этого надо было начинать? и джакузи вот этой вот? Конечно.